Всем привет! Смотрите, какая пекинская капуста начала расти у меня в холодильнике. Это все новый отросток. В чем суть? Она стояла в лотке вот так вот двумя частями и не доставала до дна. И в промежутке пустого места начали появляться корни. Так она простояла 2 недели, и теперь я положила ей землю, положила ее сверху, и посмотрите, что здесь уже выросло. Вот так можно легко кушать всю зиму и проращивать себе капусту, как оказалось. Теперь вовремя ее пересадить сейчас. Потом эти все детали, я думаю, я просто уберу, обновлю ее, и она будет расти.